Корее бывает порой так же холодно, как на айсберге. Титаник прямо по курсу! Все вокруг со смартфонами. И это чистая правда. Привет. Не слышит. Местная кухня будоражит воображение. Эта штука прилипает к языку. На поезде можно попасть к одной из самых защищенных границ мира. Чтобы исследовать Сеул, рыбачить на льду и научиться разбивать доски одним ударом ладони, нужно лишь сесть на поезд. Производство Step by Step Production. При участии France Television и Планета Плюс. Под стук колес. Авторы сценария Алекс Бадин и Филипп Гугле. Ведущий Филипп Гугле. Оператор Алекс Бадин. Продюсер Жан-Батист Жуи. Южная Корея. Сеул. До этого момента я думал, что Сеул – столица высоких технологий, где прогресс сочетается с восточно-азиатским колоритом. Приехав в город, я понял, Сеул – это нечто большее. Это путешествие в себе. Прежде чем купить билет на поезд, я решил побродить по улицам загадочного восточного мегаполиса, где перемещаются эпохи и где размеренность и покой не уступают гомону толпы. Мне нравится, что когда я разглядываю Сеул, я понимаю, что реальность отличается от того, что я себе придумал. Я ожидал увидеть суперсовременный мегаполис, строгий и быстрый ритм жизни, немного угнетающий. Сеул совсем не такой. Город неторопливый, ощущение безмятежности. Хотя кругом люди, тут свободно дышится. Я бы хотел спросить у вас кое-что. Я приехал из другой страны и пока гулял в вашем городе, почувствовал его атмосферу, размеренную, плавную, приветливые улыбки на лицах прохожих. Отчего так? Это в нашей крови. Мы рождены приветливыми. Ген приветливости? Звучит необычно. У нас так никто не скажет. Я приветлив с рождения. У нас это редкость. Думаю, дело также в том, что в Корее низкая безработица. Поэтому тут люди чувствуют себя в безопасности. Вот в чем секрет вашей приветливости. Именно. Понял. Спасибо вам. И приятной прогулки. Скоро обед. Я собираюсь поесть на рынке Кванджан. Тут можно неплохо перекусить. Это самый старый крытый рынок в городе. Гастрономический рай. Добрая половина готовящихся здесь блюд мне неизвестна. Вижу, вот рыба, паштет, тофу. Есть только один способ узнать, что это. Попробовать. Здравствуйте. Добрый день. Что это у вас на шпажках? Это рыба. Кусочки рыбы в овощном бульоне. Попробуйте. Попробуем. Вкусная рыбка с репой. Я бы очень хотел все попробовать. Но меня ждет продолжение. Мне посоветовали ресторанчик. Совершенно аутентичное место. Этим адресом сеульцы делятся только друг с другом. Тут особенное меню. А главное блюдо подается практически из аквариума. Добрый день. Добро пожаловать. Мне понравился ваш осьминог. И это удивительно, ведь в моей стране вы вряд ли найдете осьминога в витрине кафе. Чем занимается ваш ресторан? Мы популярны, ведь у нас самые свежие осьминоги, самые свежие. Пойдемте, покажу. Бедняги. А как вы их ловите? За голову? Подбираем за голову.
Иначе ускользают. Так проще. Как он вам? Его нужно почистить. Бог мой, осьминожья голова. Вы заживо разделываете осьминога? Он еще шевелится? Все-таки это очень странно. Извивающиеся кусочки осьминога. Невероятно. Свеженарезанные щупальцы. И сразу в тарелку? Они же еще шевелятся. Ну да. Ничего подобного не видел. Конечно, нарезали и готово. Блюдо подается с соусом. Это самое подвижное блюдо, что я когда-либо видел. Не пойму. Мой осьминог скорее жив, чем мертв. Или наоборот. Это уже не живой осьминог, хотя и двигается за счет нервного рефлекса. Невероятно. Попробуйте. Вот этот кусочек, да. Но он шевелится. Ничего страшного. Такое ощущение, что он еще жив. Он присосался к тарелке. Палочками не получается. Живой кусочек щупальца. Черт, он убегает. Какое-то безумие. Надеюсь, это существо уже не живое. Боже, оно прицепилось к соусу. Какое отчаяние. Это вкусно? Опасаюсь за свой язык. Осьминог прилипает к языку. Он к языку прилип. Невероятно. Это сложно проглотить. Не то что насладиться вкусом. Это не страшно, глотайте. Потрясно, он присосался к горлу. Все в порядке. Прожуйте тщательно и проглотите. Странное ощущение. Осьминог прицепился к горлу, будто присоской. Какой-то безумный опыт. Согласен, необычное ощущение. Но не волнуйтесь, пройдет, хотя можно и умереть, съев осьминога, но тот должен быть живым. А что, кто-то умер? Серьезно? Люди съедали целиком живого осьминога? Да, и такое случалось. Эти люди были нетрезвые. Они наспор пытались съесть целого осьминога живьем. В таком случае дело может плохо кончиться. В Корее ваш ресторан считается особенным? Мы готовим традиционные корейские блюда. У нас такое любят. Эта пища придает сил. Понимаете? Такая еда делает вас более энергичными? Так и есть, хотя и кажется странным. Не нужно удивляться. Понятно. Это неудивительно. Это более чем странно. Осьминога я предпочел бы приготовить на гриле. Но это потрясающее приключение. Съем немного на дорожку. Спасибо. Спасибо за визит. В горле до сих пор немного вяжет. В животе легко. Наконец-то я иду туда, где есть железная дорога, и спускаюсь в метро. Корейская подземка похожа на метро в других городах, но есть и отличия. Почему-то здесь особенно отчетливо понимаешь, насколько далеко забрался. Когда прибывает поезд, на станции играет приятная мелодия. Особенность сеульского метро в том, что тут не принято толпой ожидать поезда. Нужно встать в очередь в две линии, отдельно слева и справа от дверей. Для тех, кто выходит, остается пространство посередине. Безупречный порядок. И все его соблюдают. По-моему, это здорово. Такое ощущение, что я жду своей очереди, чтобы зайти в школьный класс. Есть забавная особенность в вагоне. Невольно понижаешь голос. Тут очень тихо. Никто не разговаривает. Каждый наклонился над своим смартфоном.
Mais tout le monde. Hein. Абсолютно все. Чувствуется Du coup, ça donne une ambiance деловитый настрой, studieuse, учебный. sage. Bonjour. Добрый день. Hello. Смотрите сами. Voilà. Посмотрите. C'est un peu comme ça dans le Типичное métro. сеульское метро. Bonjour. Добрый день. Hello. Привет. Bon, bah, Ну voilà. вот и поговорили. Faut pas Не regarder, буду c'est смотреть, indiscret. это неприлично. Ah, Привет. hello. Здравствуйте. Bonjour. Здравствуйте. Bonjour. Если не секрет, Qu'est-ce que что êtes en вы train de сейчас faire là sur смотрели votre в smartphone? смартфоне? Сейчас я смотрел новости мира видеоигр. Ah ouais? Et pourquoi est-ce que Как la думаете, Corée, почему d'après в vous, Корее est si так forte популярны sur les jeux видеоигры? vidéo et tout ce qui Все est сидят в смартфонах? Comment vous Чем expliquez ça? объясняется такой успех? Не знаю, наверное, потому что мы любим все по последней моде. Высокие технологии, передовой дизайн. Нам важно быть на связи, быть в теме. Это считается крутым. Мы следуем моде. Вот так. Понял. Et pourquoi c'est Но important почему d'être все-таки chic et вам d'avoir un важно bon look? следовать последней моде? Внешность в Корее очень важна. Тут встречают по одежке. Ты должен быть модно одет, при навороченной технике и с последней моделью смартфона в руках. Ok. Теперь ясно. Merci beaucoup. Спасибо за беседу. Merci beaucoup. Спасибо. Пожалуйста. Что в метро, что в пригородном поезде, картина одна и та же. Сплошные смартфоны повсеместно, даже у детей. Южная Корея далеко не всегда задавала тенденции. Страна выкарабкалась из бедственного положения. В 60-х годах Южная Корея была одной из беднейших стран Азии. Сегодня она входит в 15 самых могущественных экономик мира. Занимает 5-е место в мировом экспорте. Достигает сенсационных успехов в развитии технологий. Bonjour, bonjour. Привет, привет. Pourquoi est-ce que les Объясните мне, Coréens почему sont в Корее aussi так forts, сильно d'après vous, развиты tout ce qui est технологии, technologie, электроника, informatique, все, что связано с quel est le интернетом? secret? В чем секрет? Мы очень ценим качественную, скрупулезную работу. При разработке новых технологий очень важно быть точным, быть мастером своего дела. Производство смартфонов — это корейская ниша. В этом мы лучшие. Et alors, Откуда у вас d'où ça такое vient ce стремление côté к победе? gamer, Почему ce так côté, любят qui соревнования? aime la compétition comme ça, d'après vous? Думаю, эта черта появилась еще во времена Корейской войны. Эта война уничтожила все. Страна была разрушена. Во что бы то ни стало, нужно было восстановить страну из руин. Народ боролся за выживание. Стране нужны были победы. С тех времен нам свойственен дух соперничества. Правда, вы задиристые, любите сравнивать себя с другими, соперничаете. В то же время вы цените семью, размеренную и спокойную жизнь. Как вы в себе это совмещаете? Наша философия очень проста. Человек, у которого крепкая семья, хороший отец, производит правильное впечатление, такому доверяют. О семье нужно заботиться. Это важно. Получается, любовь к своей семье означает любовь к самому себе. Ты становишься сильнее и готов бороться дальше, так? Все верно. Вот она, корейская тайна. Мы таковы. Таков наш секрет успеха. Я добрался до деревни Ханок. Все тот же Сеул. Эта часть города с давних пор не меняла своего облика. Раньше я не замечал, что этот мегаполис, обращенный к будущему, так ревностно оберегает свои традиции. Добрый день. Работают.
Добрый день. Как поживаете? Давно хотел узнать, почему крыши такой формы в Корее? У нас они такие, прямые, а тут прямые, но загибаются на краях. Почему? Не скажете? Просто это красиво. Хорошо выглядит. Присмотритесь, скаты крыш напоминают крылья птицы, которая вот-вот взлетит. Ясно. Скажите, вот вы сравниваете эти крыши с крыльями птиц. Вы считаете, что это красиво? И разве вам не больно смотреть на эти новые квадратные здания? Я иначе на это смотрю. Я занимаюсь строительством в традиционном стиле. Я обожаю красивые вещи. Я горжусь домами, которые построил. Те, кто вводит новые постройки, в каком-то смысле они создают будущее. Это необходимо нашей стране. Она становится все современнее. Этим нужно гордиться. Понял. Спасибо вам. Всего доброго. Корея — гармоничная страна. Страна, которой удается балансировать между традициями и современной жизнью. Так, например, каждый кореец хотя бы раз в своей жизни занимался тхэквондо. Это боевое искусство, ставшее популярным в 50-е годы. Но истоки его восходят к глубокой древности. Основной элемент тхэквондо – удары ногами. В переводе с корейского «тхэ» означает «нога», «квон» – «кулак», а «до» – «искусство». 4 мишени. Впечатляюще. 3,5. Это впечатляет. Тхэквондо требует невероятной силы. Это так. Вы пришли туда, где тренируются опытные бойцы. Сила зависит от коллектива, числа людей, тренирующихся вместе. В тхэквондо есть что-то военное, такая демонстрация силы. Разумеется, это же боевое искусство, которому обучают всех корейских солдат. Сегодня тхэквондо — это вид спорта, доступный каждому. Научите меня вашему боевому кличу. Как правильно? Импульс должен идти из живота. Представьте, что снизу вверх идут потоки воздуха, которые выходят изо рта вместе с энергией. Исходят отсюда. Вот так? Звучит устрашающе. Нужно выдыхать с усилием. Так лучше? Неплохо. Вы так устрашаете противника? Это не для устрашения. Крик помогает сконцентрироваться, сосредоточиться на цели, на мишени. Напоминаю, что сейчас мы в Южной Корее. Тут очень холодно снаружи. Да и внутри спортзала тоже прохладно. Тхэквондо занимаются босиком. Примечательно, что во время пауз все подходят к огромным обогревателям. Без обогревателя туго бы пришлось, не так ли? А мне не холодно. Новички мерзнут. Я давно тренируюсь, мне нормально. Теперь понятно, как определить чемпиона. У него ноги не мерзнут. Именно. Замечательно. Секрет раскрыт. У меня вопрос. Смотрите, в слове «тхэквондо» 3 части. «Тхэ» переводится как «нога», «квон» как «кулак», и «до» имеет отношение к чему-то духовному. Скажите, как занятия тхэквондо меняют отношение к противнику? Правда ли, что противник иначе воспринимается? В природе изначально существует деление на сильных и слабых. Обычно сильные стремятся побить слабых. Но в тхэквондо другая философия. Важно понять противника. Мы осознаем
осознаем свою силу. Мы знаем, что превосходим других по силе. Часть «до» в нашей борьбе учит прежде всего защищать другого человека, а не одолеть его любым способом. Тхэквондо делает из нас благородного бойца, учит приносить пользу. Такова философия. Понятно. Merci beaucoup. 감사합니다. Большое спасибо. Посетив сеанс прикладной философии, я собираюсь сесть на поезд, и для этого я направляюсь на центральный вокзал Сеула. Мой первый визит на крупный вокзал в Южной Корее. Удивительно, Сеул в 10 тысячах километров от Франции. Но что я вижу? Будто попал на типичный французский вокзал. Очень похоже. Местные поезда похожи на французские сверхскоростные поезда. Знаете, что странно? Поезда выглядят по-французски, а пассажиры в них — корейцы. Чудеса? 일본이 143열차입니다. 어서오십시오. 에스컬레이터나 엘리베이터 주위에서 장난치지 않도록 보살펴 주시기 바랍니다. Они правда похожи. Знакомая цветовая гамма, двери на кнопках. Дома во Франции не придаешь значения деталям. А приехав на другой конец света, видишь те же кнопки, да и внутри то же самое. На входе откидное кресло. Те же стеклянные двери между вагонами. Двери щелкают. Ну, прямо как во Франции. Заметил одно отличие. Тут есть телевизор. Удивительно, что все здесь напоминает французский скоростной поезд. Даже обстановка, те же звуки. А за окном Корея. Я будто дома, но на краю света. Такого нигде больше не ощутишь. Сходство с Францией не случайно. Корейские скоростные поезда КТХ были спроектированы компанией Alstom в 90-е годы. Это был большой проект. Alstom продал в Южную Корею 46 поездов. Первые поезда были собраны во Франции, затем привезены в Корею. Многие создавались уже на месте. Корейцы перенимали французский опыт и обучались технологиям. А сегодня в Южной Корее налажено собственное производство. Вы знаете, что едете сейчас на французском поезде ТЖВ? ТЖВ? Это что такое? Я шучу. Знаю, конечно. Вам нравится? Это очень хороший поезд. Надежный. У него один небольшой недостаток. Сиденья узкие. Тут тесновато. Понимаете? Но, может быть, в следующий раз сделают пошире? Было бы здорово. Может, Корее нужно снова закупить поезда во Франции? Перестать собирать собственные? Почему бы и нет? В таком случае Франция должна закупать больше продукции, произведенной в Южной Корее. Французы и так многое у вас покупают. Всякие гаджеты, электронику, телефоны. С удовольствием пользуются. Правильно. Корейские товары лучшие в мире.
Très bien. Отлично. Très fort et très fier. Bravo. Видно, корейцы гордятся своей страной. Спасибо. Можно фото на память? Ah oui, oui. Конечно. D'accord. Отлично, спасибо. Parfait. Спасибо вам. Счастливо. Упаковка, конечно, французская. Но в остальном очевидно, что мы в Южной Корее. Здешние контролеры носят белые перчатки. Они очень деликатно выполняют свою работу. Главное — не нарушать спокойствие пассажиров. Я заметил такую вещь. Вы прошли по вагону, посмотрели по сторонам, но вы не спрашивали билеты. У вас так принято, да? В этом вагоне работают 3 контролера. Мы не проверяем билеты, скорее следим за наличием свободных мест. У нас есть электронное табло, на котором отражается число пассажиров в вагоне. А что, если кто-то занял место без билета, а вы не проследили? Билета-то нет? Ну, смотрите, мы в новом вагоне. Табло показывает, что тут всего 2 свободных места. Если одно из них окажется занятым, я подойду к пассажиру и спрошу, не произошла ли тут ошибка. Если у пассажира не окажется билета, что редкость, он сможет купить его уже в вагоне. Таковы наши правила. В некоторых странах часто занимают места не по билетам. Не думаю, что у нас во Франции сработал бы тот же принцип, что и у вас. Невозможно представить, что кореец займет другое место, которое не было указано в билете. Тем более поедет зайцем. Это ведь неуважение компании, которая тебя обслуживает. Это основа нашей культуры. В Корее принято уважать чужой труд. Кажется, вы так приветствуете пассажиров. Спасибо за беседу. Спасибо. Испытав на себе французский поезд на корейский манер, я решил сделать остановку в городе под названием Хвачхон. Это небольшой городок в окружении гор и озера. Рай для рыбаков, любителей форели. Здесь может быть очень-очень холодно. Холод совсем не смущает местных жителей. Добрый день! Здорово тут. Тут температура около минус 10. Кстати, тут рядом Владивосток, примерно в 600-700 километров отсюда. Примечательно вот что, у нас принято прятаться от холода в помещениях, теплее одеваться. Тут же напротив. Холода не боятся, очень много людей в такую погоду прекрасно проводят время. Многие приходят с семьями, развлекаются. Пойдемте посмотрим. Весьма серьезный вид у него. Чем вы заняты? Прямо сейчас я ловлю дикую форель. Как так? Рыбалка подо льдом? А с помощью чего вы ловите? На конце палки наживка, маленькие пластиковые рыбки. Тут все так же, как и на традиционной рыбалке, но тут нужно шевелить палочкой, чтобы привлечь рыбу. Никогда такого не видел. А тут полно людей, они ловят рыбу так же, как и вы. Откуда их столько? Не могу сказать. Не я их собирал здесь. Навскидку тут 5 или 6 тысяч рыбаков и около 10 тысяч лунок. 10 тысяч лунок невероятно. Как это возможно? У каждого своя лунка. Посмотрю, как у них дела. Люди в синем — организаторы. Мне сказали, что здесь проделано 10 тысяч лунок. Это невероятно. Когда мы проводили фестиваль впервые, тут было 6 тысяч лунок. В этот раз уже 14 тысяч. 14? Представьте себе, это большой фестиваль. Внушительно.
Необычно. А вообще много в Южной Корее подобных мест, куда люди приходят семьями по воскресеньям и удят рыбу на льду. Много, по крайней мере, в нашем регионе. Это традиционное развлечение тут. Если вы любите рыбалку, зимой у вас особо нет выбора. Приходится искать рыбу там, где она водится в это время года, то есть подо льдом. Кстати, подо льдом видно рыбу. Сейчас увидел одну. Вот она, я ее видел. Как она проплывала. Здорово. Невероятно. Проезжает чемпионка. Как называется этот вид спорта? Стоп. Поезжайте ко мне. Смотрю, вы несетесь на высокой скорости. Наверное, вы чемпион в этом деле? Каков ваш секрет? Я давно уже катаюсь, еще с детства. Да тут все катаются. Вижу, вы обожаете кататься. Почему вам так нравится? Со стороны выглядит незамысловато, но ощущения потрясающие. Катаешься с ветерком. Классно! Зато сразу видно, что это традиционно азиатская корейская забава. Посмотрите, как это выглядит. Вы садитесь в позе лотоса на дощечке 30 на 30 сантиметров примерно. Средний француз так бы не сумел сесть. Кстати, очень удобно вот так сидеть. Хотите попробовать? Вы удивитесь. Посмотрим, что получится. Надо попробовать. Смогу ли я удержаться на вашей дощечке? Думаю, это нереально. Нужно быть корейцем, чтобы все получилось. Подвиньтесь немного вперед. Вот так. Вперед. Теперь понимаете, почему у корейцев получается кататься? Согните ноги. Давайте, давайте. Вот так. Хорошо. Можно ехать? Ничего, забавно. Управлять легко. Со стороны смотрится смешно, но вообще-то весело. Проблема лишь в том, что в какой-то момент ноги затекают, и сидеть невозможно уже. Вообще-то можно развить неплохую скорость. Вы отлично справились, правда? Да, супер. Забавно, что столько взрослых на санках. У нас это было бы занятие для детей, а тут многие взрослые катаются, веселятся. Титаник прямо по курсу! Стоп! Стоп! Привет! Как дела? Добрый день. Это Титаник у вас? Это Титаник? Именно он. И как ощущение на носу Титаника? Каково это? Чувствую себя красивой. Прямо как Кейт Уинслет. Ветер в волосах, а вокруг шум моря. Точно. А чувствуете, повеяло холодом от айсберга, прямо как перед крушением корабля. Да, свежий воздух гуляет по палубе. Холодит мне лицо. Надеюсь, мой муж меня обязательно спасет. Конечно, обязательно спасу. Она ведь вся моя жизнь. Люблю ее больше всего на свете. Браво. Спасибо вам. Спасибо и счастливого пути. И будьте осторожны. Ведь все мы знаем, что произошло с Титаником. Все в порядке? Все хорошо? Проведя этот день и получив порцию вдохновения в минус 10, я отправляюсь на другой конец страны. Я слышал, что там, на западе, есть один необычный поезд.
У него есть название «Золотой поезд». Внутри поезда непринужденная атмосфера. Слышен тонкий запах эфирных масел. Будто мы находимся в спа на колесах. Хочется заглянуть за дверь. Это выглядит как купе, но... C'est rigolo, c'est des... Сейчас посмотрим. C'est des sortes de petits Тук-тук, к compartiments. вам можно? Ток-ток-ток. Тук-тук, Je peux entrer? можно? C'est comme des petits Снаружи compartiments, mais façon- выглядит как купе, а внутри façon, интерьер intérieur de в maison традиционном traditionnelle корейском coréenne. стиле. Ça va là, vous êtes bien? C'est Добрый день. confortable? Как вы тут устроились? Удобно? Да, мы прекрасно устроились. Очень приятное Mais il n'y a pas место. de Тут siège. нет сидений. В Корее так принято. В комнате теплые полы. На полу подушки. Это аутентичный корейский интерьер. К сожалению, сейчас такое уже не ценят. Молодежь не очень любит, но нам нравится. А какая температура пола? Температуру можно регулировать. Температура указана вот тут. Может меняться от 17 до 30. 30? Сгореть не боитесь? Если очень жарко, мы уменьшаем температуру. Немного двигаемся с левой ягодицы на правую, чтобы не сгореть. Моя бабушка из Франции всегда говорила, что тепло у ног, теплые полы вредны для кровообращения. Вас это не беспокоит? А нам старшие говорили с точностью до наоборот. Ноги нужно держать в тепле, а голову в холоде. Так мы заботимся о теле. Ah bon? Любопытно, у нас считают ровно наоборот. Chez nous. Забавно. У нас в Корее вот такие традиции. Ну что ж, хорошего вам отдыха. Пока-пока. Пока. Ah, ça c'est dingue. Alors ça, c'est Странно, dingue. вот еще один момент. Такого я не видел ни в одном Dans le monde поезде entier. мира. Bonjour. Добрый день. Здравствуйте. Чем вы заняты сейчас? Это ванночка для ног? Un bain de pied? Да, я принимаю ванночку для ног. Вода очень горячая. В нее мы добавляем эфирные масла. Это очень приятная процедура. Et si А если вы отодвинете занавеску, то сможете наслаждаться еще и видом из окна. Oh, le luxe. И водными процедурами одновременно. Точно. Такое нигде больше не встретишь. Редкая роскошь, правда? Avoir les pieds Ноги dans в le- горячей воде au chaud face au spectacle. и созерцание прекрасного пейзажа. Да, это гениально. Люблю такие путешествия. Польза телу и душе. Так я путешествую с подругами обычно. Вы приехали издалека. Вам необходимо попробовать. Сейчас освободится место. Ok. Хорошо. Bon, bah, petit bain de pied. Приму-ка я ванночку для ног. Je me sois là? Можно присесть сюда? Конечно, устраивайтесь поудобнее. Я включу горячую воду и добавлю эфирные масла для кожи. Через несколько минут ваши ноги будут безупречны, но вначале будет горячо. Да, очень горячо. Попробуем. Ничего, привыкните. Слишком горячо. Кипяток. Так и должно быть. Корея любит, когда вода очень горячая. Мы принимаем горячую ванну обычно. Хорошо. Я вас оставлю. Пойду помогу другим пассажирам. Неплохо. Неплохо. Ça, c'est dingue. Очень необычно. Je vous jure, c'est dingue. C'est un peu chaud. Уверяю mais вас, c'est dingue. очень странное ощущение. Les pieds qui Горячо и glissent. странно. Je- Мои je pense ноги qu'en сварились France, в этой c'est un воде. peu ridicule, mais Думаю, во ici, Франции в таком состоянии я чувствовал бы себя по-дурацки. Позаботившись о теле, я останавливаюсь в городе Хонгсонг. Пора подумать немного и о душе. В нескольких километрах от вокзала, в тишине корейской деревушки, вдали от посторонних глаз, обитают более 200 буддийских монахов.
Это храм Сандеокса, пристанище мира. Добрый день. Рад встрече. Добро пожаловать. Здесь чудесно. Очень-очень красивое место. И правда, тут очень красиво. Это уникальный для Кореи монастырь. Наследие былых времен, очень древний. Храм, что за вами, датируется 1308 годом. Получается, это самое старое место в окрестностях? Именно, это самая древняя деревянная постройка в Корее. Большая удача, что она до сих пор цела. Это 3 Будды? Не совсем так. Будда посередине, а вокруг его ученики. Необычен этот мягкий, расслабленный взгляд статуи, безмятежность на его лице. Подумайте вот о чем. Почему вам кажется, что Будда безмятежен? Скорее всего, вы сами находитесь в состоянии безмятежности. Будда — это отображение вас самих. Он отражает то, чем вы сами являетесь. Зеркало души. Человек, который медитирует, спустя некоторое время посмотрит на статую и увидит доброту и безмятежность в его взгляде. Значит, если бы я не увидел его доброты, это означало бы, что я сам встревожен. Знаете, мы, монахи, чествуем Будду в течение всей жизни. Мы многократно опускаем и поднимаем голову, приветствуя его. Сегодня он улыбается нам, а на другой день его взгляд будет строже, критичнее. Будда — отражение твоей собственной души. Как я и говорил, состояние твоего сознания. Поэтому мы работаем над собой каждый день, чтобы очистить свою душу и приблизиться к блаженному состоянию Будды. Для меня есть нечто трогательное в этой стране. Это сочетание глубочайшего уважения к ближнему и дух соперничества. Эти два компонента, противоположные друг другу, лежат в основе корейского общества. Ну, а я продолжаю путешествие. Нынче моя цель — вот этот любопытный поезд на Сеульском вокзале. Вагоны разрисованы. Выглядит очень мило. Тут изображены люди со всего мира. Они держатся за руки в окружении цветов. Можно подумать, что это такой праздничный поезд, поезд радости. На самом деле этот поезд символизирует драматичные события. Драма Кореи — это разделение страны на Южную Корею и Северную. Раскол единой страны, разлучивший целые семьи. Последнее эхо холодной войны. Граница между коммунистической Северной Кореей и Южной Кореей. Это настоящий железный занавес. Пока его не удается преодолеть. Зона, прилегающая к границе, зовется демилитаризованной, но по факту это одна из самых военизированных территорий в мире. Именно в эту зону нас везет этот милый поезд в цветах, на котором люди держатся за руки. Его запустили южане как знак надежды, символ братства, чтобы позволить корейским семьям и гостям страны приблизиться к демилитаризованной зоне ДМЗ. Здравствуйте. Можно к вам? Добрый день.
Здравствуйте. Вы говорите по-французски? Зачем вы едете в ДМЗ? Я из Северной Кореи. Там я родился. Я никогда не забывал свою деревню, свои корни. Побыть рядом с границей — это значит приблизиться к родным местам. Вот и все. Получается, вы родились на севере, а когда страна раскололась на две части, вы... Что произошло? Что вы делали в этот момент на юге? Как вам известно, в 1945 году Корея была поделена на две части. Какое-то время еще было возможно перемещаться из одной части страны в другую. В 1947 году я пересек границу и переехал на другую сторону, в Южную Корею. Многие остались в Северной, конечно. Удавалось ли вам видеться с вашей семьей с того момента, как страна распалась? Мне повезло. Поскольку мои близкие и многие родственники смогли убежать с севера в тот момент, ведь наша деревня располагалась в 22 километрах от границы, и мы легко ее пересекли. Не всем повезло, так как нам. Мой родной брат остался с той стороны границы. Я до сих пор не знаю, что с ним было дальше. Жив ли он сейчас? Невероятная история. Но что вы намерены искать теперь? Вы хотите увидеть Северную Корею? Что вы ожидаете увидеть? Скажите. Скажем так, для нас это способ сберечь память о тех событиях. Мы приезжаем сюда, как только появляется такая возможность. Несколько раз в год. И вспоминаем тех, кто остался по ту сторону. Там поблизости находится деревня, где я родился. Мы почти у границы. Постепенно меняется атмосфера. Становится тягостнее, тяжелее. Мы выходим из поезда. Вокруг поразительно тихо. Мы попали в зону столкновения двух миров. Хоть здесь очень тихо, но напряжение в воздухе очень чувствуется. Сохраняем бесстрашный вид. Нас окружают военные. И речи быть не может о том, чтобы выйти за пределы ДМЗ. Мы направляемся к Имджингак. Это особое, практически святое место на границе ДМЗ, где разлученные семьи могут на время воссоединиться. Что вы пишете? Мне не хватает родного города. Однажды я бы хотела туда вернуться. А вы что написали? Желаю мирного воссоединения Кореи. С ума сойти, столько ленточек. Да, немало. Сегодня тут много бывших северян. На лентах они оставляют послания. Это очень трогательно. Их тысячи. Что тут написано? Везде надписи на корейском. Переведете, что написано тут, например? Мира и воссоединения Южной и Северной Кореи. Везде одно и то же. Один порыв. Как вы считаете, вам удастся дожить до момента воссоединения? Воссоединения. Очень надеюсь. Это непросто. Я страстно желаю этого. Но я уже стар, не знаю, удастся ли увидеть это событие. Знаете, лет через 10 многие из тех, кто пережил разрыв, умрут. Нужно, чтобы воссоединение скорее состоялось, чтобы успеть побывать на той стороне и в той деревне, где я родился, и возложить цветы на могилу моих предков.
Признаюсь, это будет самый великий день в моей жизни. От всего сердца желаю вам, чтобы это сбылось. Большое спасибо. Спасибо. Всего доброго. Спасибо. Мое путешествие подходит к концу. Я отправляюсь в Корею, ожидая увидеть страну, где правит бал высокие технологии и точность во всем, где силен дух соревнования. Все это я здесь нашел. Но что самое любопытное, я был поражен другими вещами. Атмосфера глубокого уважения друг к другу, спокойствия, расслабленности и в то же время сосредоточенности. История Южной Кореи до сих пор очень сложна. Страна утренней свежести не забывает вековые традиции. И кажется, что они помогают ей двигаться вперед с присущими ей педантичностью и терпением.